Шелдущук, здравствуйте! Эфир телеканала «Путь» продолжает итоговая программа «Неделя». В студии Диана Хармуш, и вот о чем мы расскажем вам сегодня. Бывший чемпион UFC Джон Джонс посетил Чеченскую Республику. Звезду смешанных единоборств принимал глава региона. Парламенту Чеченской Республики 20 лет. Как создавался законодательный орган и какую работу удалось выполнить за это время? Эта дата, безусловно, очень знаменательна для нас, республики, для команды Кадырова, для всего чеченского народа. Наследники Победы, будь достоин! В Российском исламском университете прошел межрегиональный молодежный форум, посвященный Году защитников Отечества. Чеченскую Республику посетил бывший чемпион UFC в тяжелом и полутяжелом весе Джон Джонс. В Грозном он встретился с Рамзаном Хаджикадыровым. Боец поделился впечатлениями от современного Грозного, отметив его красоту, чистоту и ухоженность. Для гостя организовали насыщенную культурную программу, в рамках которой он смог ближе познакомиться с республикой и ее значимыми объектами. Самый лучший боец мира. Всегда наблюдал за вашими боями. Ты лучший, действительно. Спасибо. I'm glad to be here, chef. Your son showed me a great time earlier today. He's a great shooter. Great hospitality as well. That's my new friend. В Грозном отметили 20-ю годовщину со дня формирования парламента Чеченской Республики. В торжественном мероприятии приняли участие спикер Заксобрания Шаид Джамалдаев, премьер правительства Магомед Даудов и другие официальные лица. В ходе заседания обсудили итоги работы за последние 2 десятилетия и наградили тех, кто внес особый вклад в развитие парламентаризма. Репортаж Висхана Закриева. Заседание 5-го созыва проходит под председательством спикера парламента. В этом году высший законодательный орган отмечает 20-ю годовщину со дня его формирования. В торжественном собрании также приняли участие премьер-министр Магомед Даудов, руководитель администрации главы и правительства Галас Таймасханов, а также вице-премьер по силовому блоку Абузайд Висмурадов. В своем выступлении Шаид Джамалдаев отметил ключевую роль первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджикадырова в становлении всех ветвей власти. Сегодня собрались по празднованию 20-летия образования парламента Чеченской Республики. Эта дата, безусловно, очень знаменательна для нас, республики, для команды Кадырова, для всего чеченского народа и уверен, что для Российской Федерации в целом. Но эта дата имеет особое значение, потому что она символизирует торжество законности, стабильности, мира, достигнутых ценой огромных усилий и испытаний. Против этого зла мужественно, решительно выступил выдающийся государственный и религиозный деятель современности, первый президент Чеченской Республики Ахмат Хаджи Абдулхамидович Кадыров, герой России. Да Аллах обал дольцем. Он возглавил борьбу за спасение своей родины и чеченского народа. Магомед Даудов зачитал приветственный адрес главы региона, в котором Рамзан Хаджикадыров отмечает, что формирование структур государственной власти в те годы проходило в сложных условиях. Парламент начинал свою деятельность фактически с чистого листа, создавая правовую базу, обеспечивающую полноценное и легитимное вхождение региона в правовое поле Российской Федерации. Создание высшего законодательного органа власти региона стало возможным благодаря первому президенту Чеченской Республики, герою России Ахмаду Хаджикадырову. Именно он инициировал проведение референдума 2003 года, в ходе которого наряду с Конституцией Чеченской Республики был принят закон о выборах в парламент. Большинство присутствующих в этом зале помнят, как непросто шел процесс формирования органов власти в тот период. Парламент начинал свою деятельность с чистого листа. Буквально с нуля была создана законодательная база региона, обеспечившая его легитимное и полноправное вхождение в правовое поле России.
После официальной части прошла церемония награждения. За значительный вклад в развитие системы законодательного органа ордена Кадырова удостоены депутаты Аднан Нагаев, Абу Хусейн Висмуратов и Идрис Абубакаров. Медалями памяти первого президента Чеченской Республики отмечены Асламбек Айдамиров, Магомед Ханбиев, Ваха Устраханов и Роман Эдилов. В свою очередь Шаид Джамалдаев вручил первые юбилейные медали 20 лет парламенту Чеченской Республики Магомеду Даудову, Галасу Таймасханову и вице-премьеру по силовому блоку Абузайду Висмуратову. أشهر парламент أو قحقة دقة بوخ بنا دقة زكون شتي يتس أقرأ دير رزق اللأسون ويمخدين رمضان شلغة هو парламент تخو خارجنا تخو تا دقيقة تخو حلقة تنج قومنا. Парламент Чеченской Республики был сформирован в 2005 году и с тех пор остается ключевым институтом, отвечающим за укрепление законности, защиту прав граждан и развитие социально-экономической сферы. Сегодня в его составе работают высококвалифицированные депутаты, которые принимают решения в интересах жителей региона. За годы работы парламент принял сотни законов, охватывающих широкий спектр направлений, от образования и здравоохранения до поддержки предпринимательства и культурных проектов. Висхан Закриев, Сайд Эмин Ибрагимов, Неделя. Мэр Грозного Хасмагомед Кадыров проверил ход реконструкции улицы Абдаллы II бен Аль-Хусейна. Работы выполняются по поручению главы республики. Протяженность обновляемого участка составляет около 2 километров. Это важная транспортная артерия города, вдоль которой расположены социальные, религиозные, общественные и туристические объекты. Предусмотрена полная замена дорожного покрытия, установка новых бордюров и благоустройство прилегающей территории. Реализация проекта повысит удобство и безопасность движения для жителей и гостей столицы. Туристический маршрут лестница небеса Албыч вода. Города и нового района почва такая континзит адучу по улице расширить, обновить, улица обновить побеж. Алдерцунде ажа мела качественно. Ой, да именно горф сбол да беше. Мела сехчак бах без на пропуск совлетает, снят удобство. В Грозном прошел межрегиональный молодежный форум «Наследники Победы. Будь достоин». Участники обсудили вопросы сохранения исторической памяти и укрепления патриотического воспитания. С подробностями Висхан Закриев. В стенах Российского исламского университета имени Кунта Хаджи республиканское общественное движение Турпалхой организовало фотовыставку, посвященную героям Великой Отечественной войны и участникам СВО. Гостям рассказали о героизме и патриотизме героев тех времен и нынешнего поколения. Сейчас принимаем участие из Чеченской Республики. Потом из этой идеи переросло вот такую идею. На 100 стендах представлены вот такие участники от Чеченской Республики на СВО и показана связь поколений, которые длится по сегодняшнему. Молодежный форум приурочен к 80-й годовщине со Дня Победы над фашизмом. В ходе мероприятия участники будут делиться опытом, а также обсудят вопросы патриотического воспитания подрастающего поколения. В работе форума приняли участие советник главы региона, директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова Адам Шахидов, ректор Российского исламского университета Абдурахим Мутушев, религиозные и общественные деятели, а также студенты вузов СКФО. Торжественное открытие началось с чтения суры из Священного Корана. Затем с приветственным словом выступил Абдурахим Мутушев. В своей речи он подчеркнул важность проведения подобного рода мероприятий и пожелал удачи участникам форума. Уважаемые гости и участники нашего форума, приветствую вас в нашем высоком собрании, организованном с опорой на опыт и знания, чтобы найти верный путь. Это форум – результат плодотворного сотрудничества с Духовным управлением мусульман Чеченской Республики, научным сообществом, представителями вузов, государственных, общественных и религиозных деятелей Северо-Кавказского региона, а также Фондом поддержки исламской культуры, науки и образования. Желаю каждому
участникам форума успешной и продуктивной работы, успехов в научной и творческой деятельности, процветания межнациональных связей и гармонии в межконфессиональных отношениях. Адам Шахидов в своем выступлении отметил значимость молодежного форума для сохранения исторической памяти. Он также рассказал присутствующим о важности достойного поведения человека прежде всего в семье, а затем и в обществе. يرتاح تقصد إها مخ خيرو وإذا سولر داوية تقولنا بغنشارة وإذا يشولر شيء شو عليه سخلرك ناخذ نوقع إيه الخروات سال شيء شو عليه خلي يزبوه إصدق ما عندنا شمدو خل ما بيزر شوحة بيزور بوه جنبوه خير إزواج شو يشمدو أخشي يرتاح بيدين خيرو إذا مخنا بيت خيروزا دالة تعب بركتيلوية دالة موقع ويدين لردي دوشة دالة بركتي تانسن قوان غيقيا بيش دالة مش ديك تحكي دالة صوبوهين دالة تعب بركتيلوية. После состоялась церемония подписания соглашения о дальнейшем сотрудничестве между ТРК «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова и Российским исламским университетом. Документ предусматривает взаимодействие в сфере духовного образования и информационно-просветительской деятельности, направленной на распространение религиозных и научных знаний, а также освещение мероприятий, проводимых в университете. شت أرخي الشيوخ ويرسي بتشالقها شيبق ويوشلين زيوش صعبي يوشلو إسلامسكي تريد ثانية ريو وإسلام يونيفرسيتي ثانية ثانية إشتا سجل شيلي كوكتا وشة أستردني شيستو يقمتيجا وأفيسالنا يوشلو تيغان ديها إشتا كوكتا وشة بوهبنا يوزنا مقعدا ملاقي إشتا ونفسيت عم بشبلو تاقت إقوش خن بشبل عيلم ناقة حيوش بل حيخر غوية سالنا أم سالنا بركتيولو علما كرش يشا تخيق دلوش دوشتل نا وصل أوها ديشا قار دوشتل نا وصل قارئ ديشا إشدال وضحا وي محكنا وي ديننا وي قومنا بركتي دوش أغورا В ходе пленарного заседания участники выступили с докладами. Среди ключевых тем – вклад чеченского народа в победу над фашизмом в годы Великой Отечественной войны, а также участие чеченских бойцов в СВО. Нацизм, фашизм, ешайна, кюрт хиндоштул, док хиндоштул да лецега, вай пачхалкиош ишчак дал авайризм. Вот я zaman شو حق أستنا هو وي بتش حلقه بحق هندلقه باقن بالطولم لخ بيش جيم بيش لبنبات إبوه إيه عندقش صوت إيه هذا أنا أستمع حدا لازر так изиге беда ахлабоч ёлпач халкшин. Организатором мероприятия выступил Российский исламский университет имени Кунта Хаджи при поддержке Фонда исламской культуры, науки и образования. Форум стал площадкой для обсуждения военно-патриотических инициатив, обмена опытом и укрепления духовно-нравственных ценностей среди молодежи. Весхан Закриев, Юсуп Эжиев, Мансур Исмаилов. Неделя. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова обеспечил теплой одеждой более 800 жителей сектора Газа. В рамках благотворительной акции также организовали развлекательное мероприятие для детей. Эта инициатива является частью регулярной работы фонда. Ежедневно нуждающиеся получают продукты питания, питьевую воду, одежду, временное жилье, финансовую поддержку и другую необходимую помощь. Масштабную благотворительную миссию курирует помощник главы региона, секретарь Совета безопасности Чеченской Республики Адам Кадыров. В Духовном управлении мусульман республики стартовал курс подготовки преподавателей арабского языка. Он проводится по поручению советника главы региона муфтия Салаха Хаджи Межиева. Для подтверждения уровня знаний и получения соответствующего документа по завершении обучения педагоги будут сдавать экзамен. Как проходят лекции, расскажет наш корреспондент. Курс собрал тех, кто уже владеет арабским языком, но стремится выйти на профессиональный уровень преподавания. Здесь слушатели не просто повторяют грамматику, они изучают методики, которые позволят им самим обучать детей и взрослых.
مصطلح توسيع الجملة كيف أستعمله. Обучение проводит доктор в сфере преподавания арабского языка, признанный эксперт с многолетним опытом преподавания Малик Раджаб Даабуль. Он сочетает классическую грамматику и современные педагогические подходы. Слушатели учатся не просто языку, а тому, как правильно вести урок и объяснять материал. Сегодня мы проводим курсы в Духовном управлении мусульман по поручению советника главы Чеченской Республики, доктора исламских наук, муфти Чеченской Республики Салаха Межиева. Из-за большого количества студентов мы разделили курсы на два этапа. Первый этап мы уже прошли, сейчас уже проходит второй этап, где мы проводим курсы с оставшимися студентами. Для многих это обучение – возможность систематизировать свои знания и по-новому взглянуть на сам процесс преподавания. Участники говорят, что уже после нескольких занятий ощущают, как меняется их подход к урокам. الشيخ مالك سي اشت درس شوطة طبعا دعيو الخشة دعيو للدخانيات خزنية سنت والبوق قيم قبلش هم دور هون دالشي وقرا نوخشي قومنا موت عام بريح عرب وموت عام بريح دوق قودويز قاستن حيغر واشتون دالشي حيغر وديك حيغر يقول تركويرت دو. Курс направлен на системное повышение уровня преподавания арабского языка и общей квалификации педагогов. Это позволит стандартизировать образовательный процесс, обеспечить высокое качество знаний учащихся и поднять исламское образование в республике на новый профессиональный уровень. После завершения курса обучающихся ждет итоговый экзамен. Те, кто успешно справится с испытанием, получат официальные сертификаты. Документ даст им право вести профессиональную преподавательскую деятельность по арабскому языку в Чеченской Республике. Хава Айдамирова, Юсуп Эжиев, Ибрагим Батаев. Неделя. В Махачкале началось строительство мечети в память о погибших героях специальной военной операции, а в Абу-Даби открылся крупнейший на Ближнем Востоке музей естественной истории. Об этом и не только расскажет Халимат Шахидова в нашей постоянной рубрике «Умма». В Казани открыли прием заявок на курс «Хорошие мужья». Он разработан, чтобы помочь молодым парням на пути к созданию крепкой семьи по канонам ислама. Как отметили в муфтияте Татарстана, участники курса приобретут достоверные знания о браке, а также поймут, как выбрать праведную спутницу жизни, как стать любимым и уважаемым главой семьи, а также как правильно разрешать конфликты. Организатором выступает Духовное управление мусульман Татарстана. В крымском селе Войково начали строительство мечети после 30-летнего ожидания. Как рассказал местный житель, многие годы мусульмане совершали коллективные молитвы в небольшой комнате. Однако уже совсем скоро у верующих появится новая просторная мечеть. В настоящее время строители готовятся к заливке фундамента будущей святыни. В Махачкале началось строительство мечети в память о погибших на специальной военной операции. Инициатива принадлежит матери погибшего военного Мисы Османовой. Ее сын Сунгур Османов погиб на фронте, выполняя воинский долг. По ее словам, идея создать место для увековечения памяти сына родилась в день его похорон. Глава Республики Дагестан Сергей Меликов поддержал эту инициативу. Десятки тысяч жителей Малайзии были эвакуированы из-за наводнений. В настоящее время в стране созданы не менее 200 пунктов, куда люди могут обратиться за помощью в связи с бедствием, вызванным многодневными проливными дождями. Ранее сезонные ливни, вызвавшие наводнения, обрушились на Пакистан, где жертвами стихии стали несколько сотен человек. В Абу-Даби открылся крупнейший на Ближнем Востоке музей естественной истории. Его площадь составляет 35 тысяч квадратных метров. Экспонаты, представленные в музее, рассказывают о формировании мира на протяжении 13 миллиардов лет. В галереях можно увидеть динозавров и представителей современной фауны, вымершую птицу Додо, метеориты и образцы лунного грунта. Отдельный зал посвящен древней истории Абу-Даби. В нем показано, каким был Эмират 7 миллионов лет назад. На этом у меня все. Следите за актуальными новостями в наших социальных сетях.
Парламент первого созыва Чеченской Республики отметил 20-летие со дня основания. Торжественное собрание прошло в Национальной библиотеке имени Абузара Айдамирова. В нем приняли участие депутаты, стоявшие у истоков формирования современного парламентаризма в регионе. Они обсудили проделанную работу и вспомнили ключевые этапы формирования законодательной базы. В завершении депутаты передали в фонд библиотеки 5 экземпляров издания «Вестник парламента Чеченской Республики». В них собраны первые законы, принятые в 2005 году, ставшие фундаментом современной правовой системы региона. Культура, адерк экономика, адерк социальный мусор, Бог беркох. В преддверии Дня матери в Департаменте по взаимодействию с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики состоялась встреча с матерями и женами военнослужащих, участников специальной военной операции. Общественники выразили им глубокую признательность и уважение. Также некоторых из родных бойцов отметили наградами за поддержку военнослужащих. Нас собрали мам поздравить с Днем матери. Спасибо им всем. Каждый раз нам уделяют больше внимания. И нам очень это приятно. В Грозном прошел гастрономический фестиваль «Плов-фест». В нем приняли участие повара лучших ресторанов как нашей республики, так и соседних регионов. Программа включала мастер-классы, гриль-шоу и дегустации. Ну а центральным событием стало приготовление праздничного плова. Подробнее в сюжете Хавы Ахмадовой. Гастрономический фестиваль «Плов-фест» собрал более 2000 жителей и гостей из других регионов. Повара демонстрировали искусство приготовления не только плова, но и шашлыков, стейков и блюд из тандыра. Каждый ресторан приготовил около 200 порций плова и предложил посетителям бесплатные дегустации. У нас в целом у магазина «Ваш отдых» есть традиция готовить плов для гостей, для клиентов. Мы готовили на 500, на 1000 человек. На этот раз решили дать это попробовать нашим горожанам, сделать целый фестиваль, которого еще не было на СКФО. Получилось так, что мы сегодня проводим первый фестиваль «Плов-фест» 2025. Планируем каждый год его проводить. Следующее мероприятие планируем после Рамадана, это будет стейк-фест, забегая вперед. Фестиваль привлек внимание многочисленных туристов. Для некоторых это первая поездка в Грозный, и участие в мероприятии стало возможностью познакомиться с культурой и гостеприимством региона. Мы на таком мероприятии впервые. Очень интересная атмосфера, необычное все, массовое, зрелищное. Гастрономический туризм, он развивается во многих странах, и здесь мы впервые вообще в Чеченской Республике, и на таком мероприятии впервые. Очень интересно, познавательно, и я думаю, всем приятно. То есть приятные эмоции, приятная атмосфера. Свое кулинарное мастерство представили известные рестораны республики и приглашенные повара из соседних регионов. Среди участников ресторан «Замок». Его команда представила гостям фирменные блюда и рассказала о своей продукции. Мы рады представлять. У нас было очень много здесь. Сейчас все не осталось. Надеемся, еще сейчас выложим красиво. Плов заканчивается. Мы плов делали, и у нас шашлык есть. Люля будет сейчас после плова. Благодарим организаторов компании «Башни» и магазин «Ваш отдых» за то, что они предоставили нам место, где поучаствовать, и за организацию. Также в ходе мероприятия прошла дегустация. По ее итогам выбрали лучших победителей, определила президент гильдии шеф-поваров Северного Кавказа Хадижат Мавлатова. Ими стали представитель компании «Бахрумит» из Дагестана Нурмагомед Гаджиев и шеф-повар кафе-ресторана «Огни Ташкента» Руслан Юлдашев. Впечатление сейчас получилось, как будто я по всему миру первое место занял. Такое впечатление. Мы первый раз просто участвуем в таких мероприятиях. Не забудьте сфотографироваться в наших фотозонах и отметить нас в соцсетях. Непередаваемые ощущения. Мы получили первое место. Вообще, вы знаете, гастрономия – это то, чем славится весь Кавказ. Это кавказское гостеприимство. А гостеприимство – это что? В первую очередь, конечно, это вкусный, обильный стол. Еда всегда объединяет. Когда вкусно, вы знаете,
У турков есть такая поговорка: давайте сладко покушаем, чтобы сладко поговорить. Также вот, когда вкусно и говорится по-вкусному, еда это просто нас объединяет за одним столом. Фестиваль прошел успешно и вдохновил организаторов на новые проекты. Пловфест планирует проводить ежегодно. Сейчас идет подготовка к новому фестивалю Стейкфест, который планируется провести в следующем сезоне. Мероприятие не только популяризирует уникальную восточную кухню, но и служит мощным стимулом для развития внутреннего туризма, поддерживая местных производителей и укрепляя гастрономический имидж Чеченской Республики. Хава Ахмадова, Адам Арсенукаев, Артур Хациев. Неделя. В Департаменте по взаимодействию с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики подвели итоги реализации патриотического проекта «Герои навсегда». Он был приурочен Году защитника Отечества. Учащиеся столичных школ писали сочинения об участниках Великой Отечественной войны. Победителям конкурса вручили грамоты и памятные призы. Проект посвящен Году защитника Отечества, называется «Герои навсегда». И в рамках данного проекта мы провели ряд мероприятий именно по данной тематике и по тематике составляющей культуры поведения в социальных сетях. На этом у меня все. Спасибо, что были с нами, и хороших вам новостей.